Костюм це престиж, це символ соціального статусу та успіху. Костюми від Вороніна більше, ніж одяг. Це все ж таки Воронін є найбільш популярною торговою маркою в Україні. Концерн Воронін провідне підприємство України, що спеціалізується на пошитті високоякісного чоловічого одягу. Адже хто може краще знати модні тенденції чоловічого одягу, як не Михаїл Воронін. Він занесений в книгу Ста знаменитостей світу моди, як легенда моди. Основні принципи підбору одягу свідчать, що все, що ви носите, говорить про вас. Навіть якщо ви про це не здогадуєтесь, якість має бути завжди. Наша адреса – вулиця Князів Коріатовичів, 5, телефон 378 69 097 645 74 60. Ми завжди раді вам! В салоні-магазині Starcom завжди є найсучасніші моделі телефонів за найдоступнішими цінами. Увесь ряд Nokia із доступними навігаційними картами, які зручні та легкі в користуванні, зроблять ваше життя та спілкування комфортним і цікавим. А також у Старкомі широкий вибір моделей телефонів на будь-який смак та різний гаманець від 6 тисяч гривнів до 250 п'ятдесяти гривнів за телефон. У салоні магазині Старком є безпроводові модеми, що дають можливість безкоштовно користуватись вільним інтернетом. Домашній інтернет від Старкому це безлімітні тарифи, стабільна швидкість, безкоштовне підключення і цілодобова підтримка. Запрошуємо до співпраці. Наша адреса вулиця Огієнка, 41, телефон п'ять 01 01 Демонстраційний центр Ногабез щоденно знайомить близько 200 людей, які мають проблеми із здоров'ями, із обладнанням південнокорейської компанії Нуга медікал Масажне обладнання пройшло сертифікацію в Міністерстві охорони здоров'я України і широко використовується в будь-яких закладах та в домашніх умовах. Ліжка масажера, які у салоні магазині більше 20, за 35 хвилин здійснюють глибокі прогрівання м'язів спини теплим камінням. Дані процедури корисні тим, хто має такі захворювання. Остріо Срадікуліт сколіоз. турбанові матраси з підогрівом використовують люди, у яких гіпертонія, проблеми з суглобами, слабкий імунітет та інші недуги. А також тут ви можете випробувати на собі два нових унікальних апарати. Призначені для лікування усіх внутрішніх органів людини шляхом дії на стопу спеціальним контрастним масажем. У салоні магазині «Ногабест» є можливість кожному безкоштовно ознайомитись із можливостями використання обладнання «Ногабест» в домашніх умовах. Наша адреса вулиця Огієнка, 39, Корпус 4, телефон 35783 або 067 380 сім У салоні магазині «Ногабест» Завжди раді вам. Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі, я Леся Полепчук, вітаю вас у програмі, що має назву Відверта розмова. Життя повинно і має бути прекрасним і радісним, коли є уміння сприймати усю його цінність і повноту. Є багато факторів, які, на жаль, забирають наше здоров'я та сили. Це постійні нервові перегрузки. Тому навантаження робота за таких умов кожному з нас потрібен відпочинок. Саме про відпочинок ми сьогодні будемо відверто розмовляти із старшим менеджером туристичного агентства Рубничок Тревел Кароліною Калдай. Здравствуйте. Здравствуйте. Кароліна, який період времени працює ваше туристическое агентство. Именно в этом бизнесе. Компания ⁇ Родничок Тревел ⁇ находится на этом рынке уже 10 лет. Раньше работала под названием ⁇ Престиж Тревел ⁇ 5 лет уже как компания работает под названием ⁇ Родничок Тревел ⁇ Активно развивается дальше и предлагает как бы свои услуги, услуги нашим, да, туристам. Да, нашим туристам. А в какую страну можно поехать от Родничок Тревел ⁇ от Родничок Трэвел можно поехать в любую страну, в любую точку земного шара, где, где покажет нам турист, мы там его и отправляем. Мы больше всего акценту, акцентуируем наш отдых на Болгарию, Турцию, Египет и другие восточные страны, а также по Европе. То есть все-таки наши соотечественники больше любят. Чтобы меньше перелет был, да? да? Да, чем меньше перелет, тем э, удобнее туристам, тем э, меньше надо ехать автобус, также тем, тем для них удобнее. Как именно, каким видом транспорта сегодня, кроме самолета, можно от Родничок Тревел поехать в ту же Болгарию Турцию? Родничок Тревел э, также является и транспортной компанией, как вы знаете, имеет свой транспорт. Предлагаем свои комфортабельные автобусы. У нас есть рейсовые автобусы на Болгарию, есть э, также автобусы по Европе, э, которые мы это еще развиваем. В принципе, сейчас основное направление это Болгария. Ну, ну то есть транспортное средство входит в да, этот да. пакет. А какие еще услуги предлагают вот ваши туристические агентства? Меня интересует и наши телезрители это визы. Э -э, да, конечно, мы предлагаем визовую поддержку. Э -э, визу мы э, предлагаем так, полностью пакет, там транспорт, виза, медицинские страховки, все вместе. Также можем делать визовую поддержку отдельно туристам, которые хотят ехать своим транспортом. Мы приготовим им весь пакет документов для того, чтобы они сели в свою машину и поехали отдыхать. Ага, то есть это не проблема. Нет, Если нет. Есть да. Сам транспорт. Да, Вы но... все бумаги делаете. Да, да. А где вот на сегодняшний день, где люди уже хотят отдыхать, куда больше всего покупают туры? На сегодняшний день люди так привыкшие, скажем, любят Турцию. Есть туристы, которые привыкли отдыхать в Болгарию, они каждый год едут в ту же Болгарию. Также у нас есть очень активные, интересные туристы, которые каждый год... Хотят что-то новое, мы им предлагаем новые страны, новые впечатления, новые туры. Но также остается у нас на первом месте это Турция, Болгария, Египет. А почему вот Турция, Болгария, это все-таки ценовая политика больше? Во-первых, это ценовая политика, во-вторых, это получается ближе к нам, то есть меньше с, меньше с документами, то есть во-первых, это идет визовый режим упрощенный. Даже взять Турцию там при, как вы знаете, при въезде в при прилете в стране, то клеится марочка. Это еще один плюс для того, чтобы турист прилетел и отдыхал спокойно. Ну да, все-таки не хочется лишних бумаг с шенгенской визой. Да, а да. В эти страны без проблем. Да. В принципе, сейчас и Греция у нас неплохо принимает и открывает визы. То есть, если предоставляет полный пакет документов, виза у нас спокойно открывается, туристы едут, никаких проблем. Даже вот с этой Греции. А по поводу Египта, очень у нас центральные каналы систематически да, открывают глаза, что там и акулы, и военные действия. Конечно, были проблемы как все знали все мы смотрели слышали у нас с туристом никаких таких проблем серьезных не э, возникало э, туристы летят дальше потому что хотят египет любят красное море э, для них важно именно природа море хотят смотреть на те пирамиды есть туристы которые боятся например э, то же самое переживает, но мы сначала э, у, смотрим, если э, все в порядке с паспортами, с страховками, э, в принципе мы отвечаем за каждого своего туриста. У нас не возникает такого, что, ну есть форс-мажоры, не можно и без этого обойтись. Работе. Да, да, но э, слава богу у нас ничего такого не произошло еще. Для постоянных клиентов есть ли какие-то бонусы? Конечно, у нас для всех клиентов есть свои бонусы, свои маленькие там или большие скидки. Для нас это не клиент, это гость нашей компании. Если человек заходит к нам, мы стараемся угодить ему во всем. Во-первых, смотрим даже ту ценовую политику, стараемся уже постраиваться под нему. Для нас главное, чтобы клиент отдохнул, чтобы он приехал довольным и нам сказал спасибо за ваш отдых. Нам, в принципе, не главное деньги считать, проценты или тому подобное. Конечно, и без этого не обойтись, тоже нам надо. Но, да, но, в принципе, для нас желание клиента важнее всего. Если сейчас нас смотрят те, кто еще не рисковал нигде отдыхать за рубежом, что бы вы им посоветовали, на что обратить внимание перед тем, как выбирать для себя туристическое агентство? Я бы посоветовала сначала обратить внимание на пакет документов, то есть на паспорта, срок окончания паспорта, на, смотрим уже на страховку, ценовую политику уже тура тур пакета а, в общем мы говорим так то что вам надо это солнцезащитные очки для остальное мы сами будем все переживать да позаботимся да действительно я знаю я летала от вас ездила от вас в европу и могу сказать что полностью все что обещали все так и сбылось и в сравнении вот Прошлым годом, да, с прошлыми несколько лет это, назад возросло ли количество туристов или наоборот их меньше? Количество туристов э, падает у нас. Это связано с ценовой политикой, но могу сказать, что человек работает целый год для того, чтобы накопить пару денег, поехать отдохнуть куда-то, потому что это наше здоровье, отдых это важно. Всегда э, и, в принципе, есть основные клиенты, постоянные наши э, гости. Они всегда найдут для себя э, чем, чем побаловать, да, чтобы уехать. Ну да, сейчас и кризис, и это, то экономическое положение в стране. Но, тем не менее, так как я наблюдаю, то люди ценят каждое мгновение да. и стараются на отдыхе. Да, люди стараются для того, чтобы отдохнуть, сорваться там с работы, найти хотя бы 10 дней в году для отпуска и прийти к нам. И мы с радостью принимаем всех и помогаем, чем мы можем. Как часто вы посещаете рекламные туры и какого необходимости? Могу сказать, что рекламные туры – это очень важно в работе каждого менеджера. Минимум 4 раза в год у нас идут, предлагаются рекламные туры крупными операторами. Мы стараемся посещать им, потому что в рекламных турах, во-первых, мы смотрим все новинки, что есть новое в этом сезоне, смотрим отели, и мы потом с уверенностью можем продавать тот отель, потому что мы там были, и мы спокойны за нашего туриста, что он приедет и все будет в порядке. Ну а такие страны, как Индия, Таиланд, что-то экзотика? Это у нас есть, конечно, и эти страны. Не продаются так активно, как Турция и Болгария, о чем мы говорили раньше, но все-таки есть туристы, которые хотят. Там уже зависимость от авиаперелета, потому что он дольше. Не все могут позволить себе такой авиаперелет. Но могу сказать, Стоит посещать эти страны ради той культуры, ради их красоты, увидеть, почувствовать и пережить мгновение, и потом прийти нам рассказывать. Королина, что и как на сегодня будет предлагать? Ну, конкретно возьмем Болгарию. По Болгарии в этом году у нас идет сначала транспорт, транспортные услуги, визовая поддержка, полностью пакет, то есть отели, проживание, питание, все у нас есть. Почему акцентури, акцен, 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 акцентируем внимание на Болгарию? Потому что Болгария идет по оптимальной цене, то есть, как всем известно, что в этом году Турция чуть-чуть подорожала, мы предлагаем как альтернативу отели хорошие отели в Болгарии. У нас еще можно, кроме Турции и Болгарии, также можно Грецию, Хорватию, Черногорию и все остальное, что еще хотят. Ну, в принципе... Есть такие люди, которые кроме Адриатики ничего больше не хотят? То есть у них Черногория и все, да? Да, есть люди. Есть люди, привыкшие вот к Адриатике, есть люди, например, привыкшие к Турции, то есть им больше там модник нравится. Есть люди, которые привыкли только по Болгарии отдыхать. Есть люди, которые не хотят выезжать с Украины. У нас также мы занимаемся внутренним туризмом. Как вы в курсе, у нас есть два комплекса, э комплекс «Солнечная долина». Э также мы предлагаем им наши услуги, то есть тут. Все у нас в комплексе. То есть других городов? Да, в Донецке, да, да. Товаров. Вы обеспечиваете? Вот да. А вы работаете с украинскими тоже туроператорами, которые вот соединяете туристов именно вокруг. Да, потому что есть туристы, которые, например, не выездные. Они любят свою страну, они хотят сначала обсматривать свою страну, а потом уже поехать за границей. То же самое мы... С, работаем с другими тероператорами украинскими, которые мы предлагаем свою, свои сначала услуги, то есть нам тоже есть чем предлагать, они предлагают свои, там мы уже собираем туристам, делаем, делаем, делаем хороший отдых. А, Крым. Как на сегодня? Мы не занимаемся. Мы не занимаемся угу. просто сервис нашего Крыма желает быть лучше? Желает, наверное, быть лучше, не знаю. нас, в принципе, не так уже много спрашивают про Крым. Люди привыкли в свою машину, поехать сами и сами уже там себе поселяться. Поэтому мы да, да, за границей. Да. Что бы вы хотели пожелать тем, кто первый раз собрался на отдых, или тем, кто уже постоянно есть и вашими клиентами, и просто любителями отдыхать в комфорте. Сначала я хочу как бы пригласить всех отдыхать вместе с нами. Приезжайте к нам, посмотрите сначала наши комплексы, а потом вы можете поехать за границей мы для этого стараемся, работаем, каждый день улучшаем наши условия для того, чтобы клиент всегда приехал и он был довольный. А также пожелаю всем хорошего отдыха, хорошего сезона нашим туроператорам, нашим партнерам, хорошего сезона, хороших туристов. А туристам я хочу всего лишь пожелать новых впечатлений и, наверное, много денег для того, чтобы они поехали и исполнили все их мечты. Спасибо вам, Крылына. И вам спасибо, спасибо большое. И это за то, что еще раз людям напомнили, что все-таки лето, оно очень короткое, и нужно использовать каждое мгновение для отдыха. Да, вам спасибо. Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із старшим менеджером туристичної агенції Редінчок Треба Кароліною Калтей. До побачення. вам щасполі.